Рыалка, паляванне, збор ягады, грыбоў, веласіпедныя іконныя прагулкі. Накірунак агрэка-турызму атрымлівае ўсё большую папулярнасцю замежных турыстаў. Ужо хутка пазнаёміцца з мясцовым каларытам. У разнастайнасці яго праяў можна будзе наведаўшы камянечына. У планах мясцовых жыхароў стварыць тут цэлую турыстычную вёску. У Брестской области сегодня зарегистрировано около 300 агросядиб. Шесть из них находятся на территориях сельскохозяйственных вытворчих кооперативов и фермерских господарок. На базе Ведомлянского сельского совета да, да, да. працует информационный центр, накированный на развитие мясового агроэкотуризма. У нас на территории сельского совета уже зарегистрировано 6 агроусадеб. И это направление деятельности, я считаю, очень хорошее для нас, для сельского совета, для местных жителей. Два года тому на Брешине презентовали проект агентства США, мета популяризация агроэкотуризма у регионе. Проектом оказывается подтримка цикавым приватным инициативам, накированным на то, как агротуризм в области набывал свое отметное обличие. И тем самым притягивал туристов, у Тымлику и замежных. В рамках этого большого проекта были объявлены конкурсы на мини-гранты. И вот в частности я написал такую заявку на этот мини-грант, так называемая местная инициатива, это звучит так. И мы победили и получили финансирование на ряд мероприятий. Грант вместе с собственным вкладом составил чуть более 16 тысяч долларов. А 10% этой суммы ⁇ это собственный вклад, который взял на себя Сельский совет, предоставив ряд услуг, и ООО ⁇ Ведомлянская. Главная цель была в том, чтобы... Ну, некі даталчок развіцю агрэка-турызма дзеленнем луны, тамдзе находится мая агрэкаусадьба. рыбыбалка і паляванне збор ягадты грыбоў веласіпедныя і конныя прагулкі, нацыянальная кухня сёння асабліва запатрабаваныная замежнымі турыстамі. У сядзепе хеоргія грыбава, якая знаходзіцца ў вёсцы млыны. З кожным годам их адпачувае ўсё больш. Плануецца што на працягу некалькі гадоў гэтая мясцовасць ператворыцца ў турыстычную вёску. Эксперты эклагі сцвярджаюць патэнцыял для гэтага ёсць. Река находится буквально рядом с домами. Хорошая природа, уютное место. И в деревню Млуны за, за многие годы вот, развития этой сферы посетило очень много туристов из разных стран. У нас на территории сельсовета проводятся праздники малых деревень ежегодно, и было запланировано провести его в деревне Млыны. И вот это написание этого проекта, оно дало еще больше возможность как бы это сделать на более высоком уровне. То есть были приглашены резчики по дереву, которые давали мастер-классы, гончары, катание на байдарках. мэта мясцовай ініцыятывы стварэнне турыстычнага комплексу вёсцы млыны прыцяненення інвестыцый у аграсядзібы усяго ў мінулым годзе 31 тысяча турыстаў амаль з 50 краін свету наведала брэшчыну гэтату паўтары разы больш за 2012 Катерна страхава сельпалхоўскія абласныя навіны Каяннецкі раён